Друзья, всем привет! Приехал навестить печку Asta FR1. Примерно 1,5 года она здесь трудится. Все по-прежнему прекрасно. Точно так же не нагревается. Он нагревается, но до безопасной температуры. И все так же прекрасно горит и регулируется. И очень важно, в доме уже есть отопление, поэтому печка не перегревает помещение. Видите, она работает ярко и чисто всего на одном полене. Все равно становится жарко, потому что помещению, где есть отопление, не нужно больше 1,5–2 киловатт для поддержания тепла. В утепленном доме я имею в виду. Поэтому камин используется как украшение. Но сколько такой проект обойдется для вас под ключ, Степан знает, пишите в директ.